Я приветствую тебя и благодарю, что ты нашел время прийти к нам. Спасибо вам большое. Здравствуйте. Расскажи, пожалуйста, где ты родился, а какое это было время, какие воспоминания у тебя остались с детства? Я родился в Сухуми. Родился в 97 году. Воспоминания с детства, приятные воспоминания. Было сложно, конечно, седьмой год, нулевые года. Еще у нас не было того, что мы имеем сейчас, но все равно воспоминания приятные остались. А мог бы ты немного рассказать о своей семье? У меня есть родная сестра младшая, она 2001 года. Отец, мать, отец ветеран войны, инвалид войны. Всю жизнь, сколько я себя помню, он работает и до сих пор. А мать домохозяйка, как бы такая скромная семья. Все-таки это был нелегкий период, не так много лет прошло после войны. Как в то время родители пытались при всех сложностях воспитать тебя, какие ценности старались вложить? Это может быть как-то и генетически передается все равно, даже на уровне генетики может быть какая-то такая сущность человечья. Может быть, по поводу, если говорить о воспитании, и мне рассказывали, я сам эти моменты не видел, рассказывали, там не отец сам, вот как отцу было сложно, что он делал ради того, чтобы принести в дом кусок хлеба, да, и так далее, куда он ходил, где он работал. И, конечно, вот понимая все это, через что отец мой проходил, я просто не имею права, да, там как-то по-другому относиться или как-то не обращать на это внимания. Воспитали, на мой взгляд, достойно. И спасибо им за это. Ты гордишься своими Очень родителями, горжусь. я это чувствую. Мог бы ты рассказать о школьном периоде? Какая там тогда, когда ты учился, царила атмосфера? В школе была атмосфера до 4 класса, когда еще ты только-только начинаешь понимать, входить вот в эту школьную жизнь, ты еще отличник и так далее. А потом уже, когда потихоньку ты начинаешь взрослеть, конечно, уже бывает иногда и не до учебы. Еще смотря, какое у тебя окружение, в какой класс ты попал и так далее. Да, бывают, конечно, такие строгие родители, там учеба, ничего кроме учебы. Но у меня в этом плане как-то было посвободнее, они мне давали какую-то свободу, но, может, понимали, что что-то из меня все-таки выйдет. И как бы у меня была такая свобода, но школьная жизнь, она такая тоже довольно интересная была, очень много историй было, конечно, которые и рассказывать даже, может быть, нельзя. Но это такая подростковая жизнь. Но ты участвовала тогда в каких-либо школьных спектаклях? В спектаклях в школьный период я играл в КВН в Абхазии. И за сборную Абхазии мы выезжали в Сочи, в Ставрополь у нас были выезды, представляли тоже Абхазию. А так, в школе я практически во всех олимпиадах участвовал, кроме как и интеллектуальных. В спортивных олимпиадах принимал участие. И когда там нужно было что-то, конечно, какое-то мероприятие, где-то что-то поиграть, спеть, я в хоре еще нас возили тоже в Гагру, в пансионат. И, в общем, тоже такая жизнь была насыщенная. А в спортивных каких ты принимал участие? Да, практически во всех. Легкая атлетика, футбол, баскетбол, метание гранаты, и все, что есть.
А почему ты пошел не в спорт, а стал актером? Так я занимался спортом. Я вот в этот период уже профессионально где-то с класса с 9 с 10 уже начал плотно заниматься футболом. И уже когда я заканчивал школу, я уже на то время играл в профессиональной лиге у нас, в чемпионате Абхазии. За старшую команду, то есть старше себя людей, я уже играл за них. И после окончания школы, когда уже нужно было куда-то поступать, а я еще не знал куда, потому что я очень сильно любил футбол, я его и сейчас люблю, в принципе. Я любил футбол и думал, ну вот где-то я на заочку куда-нибудь поступлю, просто ради диплома, потому что он нужен все-таки. А так все-таки выберу футбол, по этому направлению буду двигаться. Я выезжал и в Краснодар, там на проверки, на сборы. Там тоже не получилось, тогда паспорта не было и так далее. А потом, после окончания школы, когда уже нужно было поступать, это как раз вот про поступление. И вот лимиты в Абхазию прибыли, набирали курс, театральный курс в институт, в Москву. И тетя мне позвонила и сказала, типа, вот у тебя получается, там везде участвовал, в КВН играл, может, поедешь в театральный институт. А у нас тогда, в те годы, театр, как бы, он еще не был так развит, о нем мало кто знал, да и я о нем вообще почти ничего не знал. На детские какие-то там ходили новогодники. И вот, я как бы подумал, думаю, что мне, наверное, не поеду. И потом уже, когда вот время подходило уже, прям что вот надо куда-то поступать, а я не знал, реально не знал. У меня до сих пор так. Я не могу выбрать вот окончательно то, что мне нужно, то, что мне по душе. И все-таки думаю, ну когда я еще в Москву поеду? Ну поеду я на учебу, пусть диплом будет и так далее. Собрал друзей, одноклассников, там оттуда, отсюда собрал, говорю, поехали вместе. Собрал их всех, мы пошли, собрали все документы, прошли прослушивание, и нас всех взяли. И в это время мне позвонил тренер и сказал, что нас уже приняли, нас утвердили, то есть мы уже зачислены. И нас утвердили, и мне позвонил тренер и говорит, что он отправляет меня в Турцию по футболу на сборы. И у меня встал выбор, либо я иду в Москву, либо я иду играть в футбол. Ну, конечно, я пришел в театр, извинился, сказал, простите, но у меня не получится поехать на учебу, я еду играть в футбол. Меня отговаривали, но я все-таки решил, потому что я это очень любил и хотел, а о театре я представления никакого не имел. И я уехал в Турцию. Находился там неделю, а мои уже друзья уехали в Москву. Находился там неделю, опять начались там какие-то проблемы с паспортом, с финансами. Мне сказали приехать на следующий год. Но это было уже не точно. Я вернулся в Абхазию. И мои уже все там, туда не факт, что я поеду. И уже мне позвонили опять с театра, сказали, приходи, напиши отказ от квоты. Я пришел и пишу, значит, отказы. И мне женщина, которая там работала, сказала, что как там у тебя в Турции? Я говорю, ну не получилось. Говорит, ну смотри, мы твои документы отправили в Москву. Если ты завтра, послезавтра поедешь, то ты будешь там на курсе и все нормально. Ну я так подумал, думаю, ну ладно, поеду. И поехал. И все, я вот там отучился 4 года и ни капельки не жалею об этом. Я знаю, что по-абхазски это не принято. Хвалить человека, когда он это слышит, но на мой субъективный личный взгляд, ты один из самых глубоких и многогранных актеров Спасибо в большое. театре, который вообще когда-либо я посещала театры, я видела разные, не только в Абхазии, но и в России. Очень приятно, спасибо. Хотя мне очень интересно было бы узнать, конечно, как ты играешь в футбол. Ну, может быть, когда-нибудь доведется. Может, это судьба? Просто не просто так сложилось. Не знаю. А как твой выбор восприняли родители? Потому что нам с тобой известно прекрасно, насколько
Сложная эта профессия, быть актером или режиссером театра или в кинематографии, и насколько нестабильно финансовое положение, шаткое. То есть я знаю даже случаи, когда в Абхазии многих родителей сумели отговорить от этого пути. Мгм. Какие у тебя в тот момент сложились отношения с твоими Ну родителями? вот, как я говорил ранее, мне родители в этом смысле давали свободу. Они мне не говорили, что тебе это не нужно или то. Ну попробуй. Хорошо, если это твой выбор, ты не глупый мальчик, попробуй. Всегда можно что-то поменять. Попробуй. Как бы, ну, профессия актера, так же как и режиссера, это, конечно, очень сложная и глубокая профессия. Мне даже порой кажется, что мне до нее очень еще далеко. Я не знаю, сколько лет мне еще надо этим заниматься, чтобы хотя бы половину узнать того, что я должен знать в этой профессии. И это большой труд, и меня он огорчает, как абхаза. Я же ленивый немножко тоже. Ну да, это такая сложная вещь. А, Такой тогда у меня сразу возникает вопрос. На твой взгляд, актером можно родиться, это качество в себе при рождении человек несет, или он им может стать, даже без особых талантов? Вы знаете, наверное, все-таки в этом талант нужен. Наверное, он прирожденный должен быть, хотя бы что-то в человеке. Органика какая-то должна быть в человеке, чтобы он чувствовал себя свободно, не комплексовал, да, там на сцене. Может быть, это вырабатывается, но если человек не имеет к этому таланта, но он все равно будет выделяться как... Ну, а если ты в этой профессии, ты не хорош, ну, грубо говоря, да, если ты просто там, ну, твоя работа заключается в том, чтобы в театре просто прийти, там что-то поставить и уйти, ну вот, ну что ты с этого имеешь? О каком там искусстве ты можешь говорить, если ты всего себя не выкладываешь, и ты не органичен и неприятен на сцене? Это, наверное, с рождения, может быть, мне кажется, все-таки должно быть. А ты встречал таких актеров, которые почему-то играли, но не очень к этому стремились внутренне? Знаете как, я ходил в театры в Москве, и там не берут тоже абы кого. Кого я там встречал, там все, ну, бывало, кто мне меньше нравился, кто больше, но это тоже от роли зависит, конечно, от того, как он к роли относится, тот или иной человек. Кому-то не подходит, да, там, но все равно, если в человека попасть в его роль, в его фактуру и так далее, если он будет органичным, он будет приятный на сцене. И, в принципе, я прям таких бездарных не видел. Ну, бывали, конечно, какие-то, я, может, вам их назвать не смогу, ну, кого-то видел, кто мне казалось, что, ну, может, это немножко ему не подходит. Мгм. А ты можешь вспомнить про первые свои впечатления, когда в университет ты поступил, и вот первые месяцы практики, учебы? Да, это вообще такое в институте в нашем было, что-то такое, знаете, как будто кусочек Абхазии какой-то, вот просто в Москве находится. Потому что вы группой поехали? И группой, даже если ты не группой поехал, если ты один туда поедешь, там все так тепло в институте, вот там традиция со всеми здороваться, даже если ты не знаешь человека. Надо вставать и так далее. Ну, вот почти как у нас. И все такие теплые, все такие улыбчивые, все работают. Хорошая очень атмосфера была, приятная. И да, там я, конечно, жалею сейчас, что очень многое пропустил там по тем или иным обстоятельствам. Пропускал, я очень об этом жалею. А были ли какие-либо преподаватели, которые тебе особенно запомнились, и предметы их? Особенно их очень много, правда. Там каждый преподаватель, каждый педагог, у каждого свой подход к тебе, и у каждого он какой-то уникальный. Там ты работаешь со многими режиссерами, тебя ставят очень много, там, сегодня с одним, завтра с другим. Это очень много предметов. И они тоже как-то понимали, может быть, нашу особенность
нашу Ментальную. ментальную особенность, да. И к нам тоже как-то, может быть, чуть-чуть где-то нам помогали и так далее, да. Мгм. Но как бы я, допустим, какую-то теорию, теоретические предметы не очень хорошо сдавал, да, и мог даже на практику иной раз не прийти. Но все равно они, если говорить за меня, все равно они знали, что я неплохой парень. И они как бы подтягивали меня все равно. Напомни университет, пожалуйста. Театральный институт имени Бориса Щукина. Это для зрителей, может, Мгм. кто-то посмотрит и тоже захочет туда поступить. А какие у тебя были впечатления, когда ты до этого бывал в Москве? Мгм. Ну вот какие впечатления из маленького Сухума, солнечного, ты попадаешь в большой мегаполис? Да, хотя между нами там 1500–2000 километров, но это абсолютно другая жизнь. Вообще просто очень огромный город, и людям вообще все равно, в чем ты ходишь, с кем ты идешь. Как ты идешь? Просто прямо на большой скорости люди просто ходят. Ну да, и вот там был случай даже. В метро спустились, и там женщина со своей дочкой поднимают какую-то тележку или сумку какую-то Мгм. тяжелую. Я подошел, давайте я вам помогу. Да ладно, Мгм. серьезно? Да, что такого? Так в шоке вообще были. Ну, ничего себе. Ну, конечно, там немножко холодно. Ну, они, наверное, не виноваты. Это такая среда у них, наверное, Да. все-таки. Нью-Йорк тоже считается холодным городом. Ну, Не в еще не прямом был там. смысле, я имею в виду. Все возможно. А у тебя появились какие-либо новые знакомства, крепкие, дружеские, с москвичами? Конечно, да. Там, я как говорил, там очень много приятных людей было именно в институте. С М. института у меня очень много знакомых, много друзей. Там же были еще национальные студии другие. Мы с ними хорошо, тесно общались. Например? Там, когда мы приехали, была кабардинская студия. Они были постарше. Потом мы с ними хорошо тоже познакомились и время проводили вместе. И до сих пор с ними общаемся хорошо. Потом была дагестанская студия. Балкарцы были. Ты с ними общался Да, совсем? конечно. Можешь какие-нибудь национальные черты рассказать в двух словах, каждой из них? Чем-то они отличались или как будто мы все Нет, ну одинаковые? мы там для русских мы были, наверное, может быть, одинаковыми. Ну, по большому счету, больших отличий не было. Может быть, там, если сейчас глубоко копать, ну, не хочется выделять себя, там, свою нацию, допустим, что мы там лучше или так далее, но и у нас свои минусы есть, и у них свои минусы есть. И даже чем отличались, не знаю, ну все равно есть же. А когда вы там встречались в холодной Москве, у вас была какая-то определенная реакция, чуть теплая, может быть, отличающаяся? Я же после института мы вот то время, что находились там, общались, а потом мы закончили, кто-то остался, а после этого мы только на гастроли там один или два раза ездили, а там уже времени не было ни с кем встречаться. Ну вот, может, скоро поеду и увижусь с ребятами. Теплые ребята все, там же не такие, допустим, если из Дагестана ребята, типичные, да, допустим, как этот, как сказать. Все, я поняла. У вас у всех одна общая черта, что-то связанное с актерскими, да, Ну да, качествами? да, у них одна идея какая-то, они такие странные люди, как и мы, в принципе, наверное, тоже. Понятно. Такие не стереотипные люди. Как говорят, вот эти там такие, а там совершенно абсолютно простые такие и интересные, чуть-чуть странные. Да, вообще актеры, режиссер это странная каста. Что самое сложное в освоении актерского ремесла? Самое сложное это, наверное,
постоянно быть погруженным в работу. То есть, хотя у меня это плохо получается, потому что это очень сложно. Если ты актер, ты должен быть полностью всего себя отдавать этому. Нет права на халтуру какую-то. Ты должен постоянно читать, постоянно работать над собой. Да, это очень сложно. Если ты хочешь стать или хотя бы держаться, чтобы это как кто сказал, я не помню, чтобы чтобы оставаться на месте, нужно бежать. Осман, а у тебя получается, войдя в роль, выйти из нее? Ведь иногда говорят, роль поглощает человека. У меня получается. Но это сложно или? Это кому как. Вот у меня может быть сейчас очень сложная роль, я вот сейчас в данный момент на сцене, у меня сложная эмоциональная роль, которую, если я не погружусь, я ее не сыграю. Но я вот ее сыграл, я погрузился, я могу выйти. Да, у меня там пару секунд, конечно, осознание это должно прийти, но оно у меня я могу с этого выйти состояния. Есть люди, у которых это прям не подходите ко мне, там, я сам. Ну, каждый по-разному. У меня в этом смысле легче. То есть, когда ты играешь трагическую роль в спектакле, ты оставляешь ее там на сцене, приходя домой? Нет, ну, конечно, если ты еще и недоволен тем, как ты сыграл, это тебя гложет, это другое. конечно. Это другое, Да. да, немножко. Ну, такая легкая тяжесть, она, конечно, все равно присутствует. А тебе что сложнее играть, трагические или комедийные роли? Сложнее? Да. Трагические сложнее. Хотя говорят как бы наоборот, что комедию сложнее играть, но для меня трагедию сложнее играть. Если не секрет, сейчас над какой ролью ты работаешь? Сейчас у нас в сентябре выйдет новая премьера. Можно о ней говорить или нет? Подожди, тогда не говори на всякий случай. Хорошо. Какая у тебя самая любимая была из ролей? Или ты ее еще не сыграл? Кого бы ты хотел сыграть? У меня нет такого. Нету? Многие говорят, актеры, я бы хотел сыграть Гамлет, это самая сложная роль. Нет, у меня, к сожалению, такого нет. Ну, я не знаю. Мне, знаете, мне легче вот реально просто выйти, что-то сделать на сцене, 10 минут посуществовать и уйти. Ну, я не то чтобы... Это плохо, это нехорошо. Люди хотят роли, люди все для этого делают, стараются. Ну, я не знаю почему. Хорошо. Почему у одних энергетика доходит до первых 2-3 рядов, а у других она перекрывается до последнего ряда? Ну, это, наверное, вопрос... То есть это либо дано, либо нет, получается. К таланту, наверное, вопрос. После возвращения, после окончания университета, как ты попал в русский театр? А мы как раз выпускались, были на 4 курсе и ставили спектакль «Кёджинские перепалки». Угу. И как раз на этом спектакле присутствовал наш директор Ираклий Ревазович. И вот, а он уже он был у нас пару раз и присматривался к актерам, так как у них здесь работа уже пошла, ему нужны были молодые люди, актеры. И вот он уже присматривался и, видимо, как-то что-то во мне заметил, подметил. И уже я еще не окончив институт, он меня уже пригласил сюда, и мы уже здесь работали У меня уже 2 спектакля, в 2 спектаклях я был занят здесь, и не закончив еще институт. Осман, русский театр, я слышала только положительные отзывы о нем. И вообще мне лично кажется, что он достаточно сильно вырос с приходом директора. По твоим наблюдениям, как это взаимосвязано? То есть что директор театра должен делать такого, чтобы настолько сильно изменить уровень и атмосферу внутри него? Вообще,
Наш директор, конечно, меня очень удивляет. Я по жизни не фанатик, но этот человек вызывает большое уважение у меня. Это вот что значит, что нужный человек на нужном месте находится. Ответственный. Ответственность, любовь к своему делу и ответственность, конечно, интеллект дает о себе знать. Когда человек знает свое дело, когда он профессионал в своем деле, хотя у него образование не в этом направлении, может быть, да, но человек с детства этим увлекался и по сей день увлекается, и очень сильно это дело любит, и по нему это видно. Да, это видно, когда как не приду в театр, он всегда в первом или втором ряду с таким восторгом, А когда впервые вы видит. понимаете, в этом нигде нет, ни в одном театре, чтобы директор чуть ли на каждой репетиции, на каждом спектакле присутствовал. Я не хочу сейчас тоже, чтобы он там видел, что я его хвалю и так далее, но этот человек в нашем театре ответственен за все. Даже, он должен все сам проверить. Это очень хорошая черта. У меня вопрос. Русский театр выезжает на выступления в другие города? Конечно. Да? Очень много. Мы очень много куда ездили. Например? У нас были бы... Сейчас. Мы были в Саранске, в Сыктывкаре, в Киеве, в Великом Новгороде, в Москве пару раз, в Питер сейчас поедем. Еще городов 6, которые я сейчас не вспомню. Осман, а зрители отличаются в зависимости от города? Немного отличаются. Некоторых надо прям разбудить, потому что у них застой был какой-то, может быть, театральный, или они видят постоянно одно и то же, да. И они как бы ничего не ожидают, и их надо кочегарить, да, а потом они уже, конечно, да, увидят что-то новое. А некоторые сразу такие отзывчивые, сразу прям хлопать начинают, даже где никогда не хлопал нам никто. Такие разные, но вот эта любовь все равно, которую мы вещаем с театра, которую мы стараемся вызвать у людей, в конечном итоге она у всех вызывается. Какая самая любимая ваша реакция зрителей? На протяжении спектакля, если он серьезный, если спектакль не комедия, да, допустим, чтобы он сидел внимательно до конца, да, там без телефонов и так далее, нет, без разговоров каких-то. Вот эта реакция, конечно, помогает нам, когда мы чувствуем, что зритель, а это чувствуется на сцене, что зритель внимательно смотрит, да, погружен. А комедия, конечно, что тоже взаимодействие с залом. Всегда идет взаимодействие. Когда мы чувствуем, что прям не идет, из зала мы чувствуем это от зала, что что-то нет. У нас тоже мы как-то постоянно стараемся собраться, то заторопим, то наоборот. Тоже как бы есть такие нюансы. То есть это получается взаимный обмен энергией? Да, конечно. Какой у вас коллектив? То есть... Самый лучший. А бывают ли, или пусть даже не в вашем коллективе, а вообще ты наблюдал эти пресловутые актерские интриги, которые свойственны многим творческим людям? На удивление, у нас их практически нет. А как вы перебороли этот момент и почему его нет? Не знаю, у нас такая гармония в театре царит вообще. Я не знаю, с чем это связано. У нас люди, понимающие, старшее поколение есть, которых мы не перепрыгиваем, да, и они знают, как обращаться с молодыми актерами, и мы между собой практически все друзья. Что нам делить? Роли мы не делим, что нам назначить, то мы играем. Это нормально, все с пониманием относятся. А когда ты учился в Москве, ты наблюдал какое-то такое негласное соперничество? В институте... Просто говорят, главное враг актера — это зависть. Это так?
Может быть. Я с этим не сталкивался, честно говоря. Не знаю даже. Это хорошо. У нас таких в театре, наверное, нет. Ты ломаешь все стереотипы. Хорошо. Как ты переживаешь стресс или какие-либо неудачи, переживания? Ты их переживаешь? Я их переживаю очень часто периодами. Внутри себя? Да, могу выпить, честно говоря, чтобы немножко как-то успокоиться. А так, в основном, ну, пытаюсь где-то в одиночестве посидеть, подумать, анализировать. Ты знаешь, что это порок, алкоголь свойственен многим актерам. Аккуратней. Да, я понимаю. Понимаю. Будь аккуратен, я серьезно. Хорошо. Такой вопрос. Мне нравится, что в Абхазии есть культура театров. Ну, в Сухуми, Мгм. естественно, в первую очередь. Как ни приду, всегда битком набит зал. Люди одеваются элегантно. Видно, что они не просто случайно туда попали. Они одеты со вкусом. Этикет, соблюдаются какие-то определенные правила. Ну вот, что бы ты мог посоветовать, как, на твой взгляд, век техники, интернета и различных реалити-шоу, как зрителя юного, вне зависимости от города и страны, можно затащить, привлечь в театр? Вы знаете, мне кажется, ему просто нужно хотя бы случайно один-два раза на него попасть. Ну, тогда на удачном спектакле. Ну и на удачные спектакли. У нас в основном все удачные спектакли. Но это, ну, театр ничто, наверное, пока в ближайшее время не вытеснит никакие гаджеты и так далее. Почему он бессмертен? Потому что это живой организм, который дает людям испытать огромное количество эмоций. Ну а что нам, людям, надо? Мы же не можем просто ходить на работу, постоянно утром уйти, вечером прийти и ничего как бы не чувствовать, или однообразие какое-то. Хочется увидеть что-то, почувствовать какие-то эмоции, где-то поплакать, где-то от души посмеяться. Театр — это то место. А насколько ты волнуешься перед выходом на сцену? И волновался ли когда-либо? Это всегда волнительно. Есть пару спектаклей, где я особо сильно не волнуюсь, но иногда это тоже раз на раз не приходится. Именно я волнуюсь перед выходом, вот прям за 10, 15, 20 минут начинается вот это волнение, когда ты понимаешь, твой организм понимает, что сейчас что-то серьезное ему предстоит, что нужно погружаться и так далее, и начинается вот этот мандраж такой. Это если роль сложная для тебя? Да. А если, ну вот, допустим, в «Кёджинских перепалках» она хоть там и главная роль у меня, но одна из главных, но все равно по структуре своей сам спектакль такой, что я в нем очень легко себя чувствую, и больших переживаний нет перед ним. А в какой роли это тяжело сейчас? Очень тяжело, допустим, во «Всех моих сыновьях». Вот сейчас мы недавно Я вот смотреть именно. хотела. Очень тяжело вот там, тяжело на «Кровавой свадьбе». То есть это те моменты, где если ты немножко схалтуришь и не подключишься, бывает, когда там на автомате можно какие-то вещи сделать, да, если прям, ну, не идет у тебя. Но в таких сценах эта легкая халтура, она тебя сразу убивает, и ты сразу не идешь не по тому пути, и это сразу видно, и не очень хорошо. Осман, вы ставили «Последний из ушедших». Мгм. Для тебя есть разница играть в зарубежном спектакле зарубежного романа или в нашем национальном историческом? Большой разницы в этом нет. Ну, как бы такая гордость некая, что я могу вот играть нашу какую-то вещь, нашу литературу.
Это такая некая определенная гордость в этом присутствует, конечно. А так, понимаете, мне главное донести то, что в книге, будь то да, зарубежная или наша литература. У меня суть как у актера одна. А то, как уже к этому отнесу, я не могу к этой плохо отнестись, а к этой хорошо. Это моя роль, я должен ее честно выполнить. Ну вот ты себя, то есть везде одинаково чувствуешь? Ну, по отношению к литературе, что Да. мне надо ее вам рассказать, то эти чувства, конечно, чувство ответственности и долга перед литературой той или иной, оно одинаково. А эмоционально отличаются эмоции? Так, ну, это уже от роли зависит. Нет, если это абхазский спектакль. Ну да, может быть, в какой-то другой литературе, скажем, ну, если мы возьмем абхазскую какую-то комедию и русскую какую-то комедию, мы понимаем, что там разные темпераменты, надо ее по-разному играть. И воспринимать ее будут по-разному. Можно ли через спектакли сохранить национальное самосознание? Можно. Я думаю, можно. Это, ну, в нашей литературе много рассказывается и объясняется о нашей культуре, о нашей красоте, о нашем отличии от других. И если это правильно передавать, зритель, который придет и будет на это смотреть, его будет это затрагивать. Потому что и он, плюс ко всему, речь идет о нем, о его предках там, да, или это такой хороший пример, на мой взгляд. Ну вот ты живешь вот когда вне театра, ты стараешься жить по Апсуара? Я стараюсь не переходить грани. Дозволенного и недозволенного. Да, именно рамки. Знаете, да, мы все современные люди, мы можем сейчас себе что-то позволить, что не могли позволить там, да, наши даже отцы, их отцы и так далее, да, ну как бы время чуть-чуть все равно меняется, мы стараемся как-то лавировать, но при этом, конечно, сохранять вот это достоинство. Ну, тебе сложно это дается? Вообще сложно человеку со собой следить? Воспитывать самого себя? Наверное, сложно. В наших реалиях, когда столько вокруг соблазна, наверное, сложно сохранять себя. Но это надо делать, это необходимо делать. Почему? Ну как почему? Для чего-то? А чем мы тогда будем отличаться от других? А где наша нравственность абхазская? А в чем она проявляется, помимо поведения? Так это же некие правила, которые нас отличают, да? Это то же самое, вот что, ну вот возьмем в пример театр. В театре есть свои правила. Туда не может человек прийти в шортах, сесть, развалившись в телефоне, идет спектакль, он не может сидеть и отвлекать. Это правила такие, ты не имеешь права. Также и здесь у нас есть, у абхазов, есть свои правила поведения. И есть вещи, которые нам неприемлемы. Даже касаемо одежды, элементарно, если взять. Ну, вы посмотрите просто, я знаю, вот я вот сейчас на вас смотрю, мне очень приятно с вами сидеть. Вы знаете, вы наверняка даже сами замечали, что у нас происходит. Это не сейчас, не этот год, это уже достаточно долгое время. Ну, с каждым годом просто это все хуже и хуже. Я не знаю, с чего или с кого люди берут пример. Это обидно, потому что это наши люди. Ну, в смысле, это абхазы. И не хотелось бы, конечно, наблюдать за некоторыми нескромными нарядами. Но это нам не подходит. Ну зачем это? Если ты хочешь так, ну, пойди в другое место. Осман, вот в виде молодых девушек, возьмем с них, сейчас с них начнем. Какие девушки тебя больше бы привлекли? Как в коротком одеянии
или в более длинном, удлиненном? Смотря что вы имеете в виду, привлекли. Ну, допустим, на какой бы ты мог остановить взор и сказать, я говорю, что это моя сестра или будущая жена. Безусловно, не в коротком. Но я почему это говорю, многие девушки одевают короткие, мотивируя себя, чтобы привлечь внимание ребят. То есть... Какое внимание, опять-таки? Ну, внимание привлечь, что она привлекла. Ну, что за этим стоит? Для чего это? А она-то может быть... Ну, я не знаю, может быть, реально... Вот если мы говорим о девушках, они... Знаете, у меня есть много знакомых, подруг, которые, ну, тоже так одеваются. Я им ничего сказать не могу. Ну, что я им скажу? Кто я им такой? Ну, я им, может быть, могу намекнуть, если прям совсем, да, знаете, какой-то перебор будет. Или буду стараться как-то меньше общаться и так далее. Даже вот сейчас вот на меня, вот если выйдет выпуск, посмотрят, скажут, ну, типа, что он понимает? Несовременный человек. Да, там. Ну, почему то, что они говорят, правильно? Правда. Ну, тут мнения разделяются. Ну, есть, конечно, не все такие. Есть девочки хорошие в плане, кто одевается правильно, на мой взгляд. Такие тоже есть. И благодаря этому, может быть. Национальная одежда или одежда с национальными элементами в современном мире, не обязательно же все время архаично одеваться, она моделирует поведение человека, на твой взгляд? И она моделирует человека, наверное. Если у тебя есть стремление к этому, если ты это делаешь не для того, чтобы, ну, вот один-два раза, но чтобы тоже, опять, это не для того, чтобы привлечь внимание. Да, вот посмотрите, я вот такая. Скромность. Да, ты можешь, конечно, элемент какой-то одевать, это хорошо. Значит, ты не забыла, значит, или не забыл, значит, в тебе что-то есть, и ты там не позволишь себе надеть вот такую юбку короткую. Это хорошо. А в черкеске можно делать ряд вещей? Вот, допустим, без черкески есть некоторые люди, которые могут сидеть на корточках. В черкеске это можно? Я думаю, нет. Даже если Конечно, захочется, это да? неудобно. Это Да. неудобно, да. Да. Я задаю этот вопрос своим героям, потому что я хочу, чтобы услышали, допустим, девушки, которые там, или ребята, которые захотят взять пример с моих героев, которые там проникнутся сердечными положительными эмоциями. Вы знаете, просто, если честно говорить, и не я один, в принципе, у меня есть такое окружение людей, друзей, которые также к этому относятся. Когда мы вот стоим где-то, да, на берегу даже, том же самом, и проходит девушка, да, там у нее там сильно обтягивающие вещи какие-то, да, или что-то там у нее открыто очень сильно. И мы вот так смотрим друг на друга, ну, неужели она думает, что вот это красиво, или неужели она думает, что мы на нее смотрим, потому что нам это нравится. Если она наша местная девочка, да, это нам абсолютно не нравится. Со временем на это перестают обращать внимание. Это очень больно, что вот это все у нас теряется и забывается. Это нельзя терять. Я не знаю, может на уровне закона уже что ли ввести, ну как с этим бороться? Осман, а что бы ты хотела, чтобы в Абхазии изменилось? Если бы у тебя могла исполниться твоя мечта, связанная с абхазами? Я хотел бы, чтобы мы выкарабкались из этого застоя. Ну,
просто в плане развития хотя бы, да, мы отстаем даже не на 100 лет от других каких-то, да, стран. Но это очень Горько. горько, и это, наверное, я не знаю, может мой прапраправнук увидит уже, что вот изменения, мы вышли на какой-то новый уровень. Я просто не вижу. Вы понимаете, есть много молодежи, очень талантливой молодежи. Ну реально, может быть, у нас есть гениальные фигуристы, мы этого не знаем. У нас нет возможности показывать себя, нам не дают, ну реально, у нас нет развития никакого. Вот сейчас закройте театр, куда люди будут ходить? На работу и домой, на берег выйдут погулять. Ну это что же надоедает, что-то новое хочется. Так это же можно было сделать, и это надо делать. Но я хочу, чтобы мы к этому пришли уже. Ну, уже время, когда оно придет. Я хочу, чтобы наступило вот такое время, когда тронется вот этот поезд и начнется прямо на глазах, чтобы люди видели, что вот что-то уже идет в правильном, хорошем направлении. Пока я этого не вижу. И мне, честно говоря, так как у меня одна жизнь, и я хочу что-то увидеть, я понимаю, что я большой пользы не несу. Хотя я, да, там, учреждении культуры в государственном, и что-то стараюсь в поте лица своими силами сделать так, чтобы сохранять это все, там, да, интерес какой-то, чтобы, ну, когда директор тебе не расширяет никаких возможностей, ты просто постоянно вот в этом крутишься, и ничего, собственно, нового своими, это в первую очередь не мы должны это делать. В первую очередь должны делать те, кто находится над нами, у кого штурвал. Вот они должны это делать. Ну, это обидно, правда, это обидно. Да. Ты знаешь, ты был долго в Турции? Нет, я был неделю, чуть больше, может быть. Я когда была там, я так иначе посмотрела на своих соотечественников, абхазов, ну и остальных, если честно, тоже. Там абхазы и адыги настолько сплетены между собой. Ты знаешь, мы можем, у нас есть это, то есть это генетически. Абхазы занимают очень много главенствующих мест. Да, я знаю. Я так гордилась ими. Они люди настолько работают, разносторонние. Даже простые рабочие на рынках работают. Даже я ехал в такси с командой, ну там пару человек у нас было, мы ехали, и с кем, у кого я был, у друзей, которые сюда к нам приезжали тоже, не турки, я вот к ним туда поехал и с ними ездил, и они говорят таксисту, вот парень с Абхазии приехал, и он поворачивается и говорит, Лапсума. Да, я и Сапсу. Это ты еще недолго там был, потому что спорт, политика, бизнес, заводы, и они умудрялись доходить до самых высоких, с первой ступени до самого верха, они трудоголики. И знаешь, что в них чувствовалось, когда общалась? Такие самодостаточность, вне зависимости от того, кто это был. Ну, это мы и есть, это те же абхазы, просто живущие чуть-чуть в других условиях. Да, мы можем, дайте возможность. Все так удивило тоже, что, знаете, приезжаешь, да, там, абхазов, встретил абхазов, их дети на абхазском языке говорят, маленькие, это так приятно. Да, это очень приятно. Я тебе расскажу что-то. Нам рассказывал Махаджир, который сюда вернулся, что когда Турция испытывала серьезный кризис, кажется, это было при Ататюрке, там их около 8 человек, его приближенных было, 4 из них черкесы, абазы, может, адыги тоже были убахи. И они видели, что критическая ситуация слишком сильно развита. Знаешь, что они сделали, чтобы спасти Турцию? А это было относительно недавно. Они пошли по всем народам, собрали у них лучшие традиции, культуру,
воспитание, знания, все соединили и сказали, это турецкое. Мгм. И у турков самосознание начало повышаться очень быстро. И сегодня мы видим, что это очень сильная экономическая страна и Мгм. развитая. Ну, то же самое проявляли Аббасы себя и в Иордании, и в Сирии до того, как, конечно, началась война, и так далее. То есть, на самом деле, то, что ты говоришь, в нас заложено это созидание. Просто, наверное, надо сделать этот шаг, самый сложный для себя. Да. Я, может, что-то забыла, и ты что-то хочешь добавить? Я хочу только поблагодарить вас за то, что, ну, я Да. хотел, как бы, может быть, высказаться об этом. И то, что так внезапно у меня появилась такая возможность, спасибо вам большое. Я думаю, ну, может быть, кто захочет нас услышать, услышит и сделает какие-то выводы. Я очень на это надеюсь. Большое вам спасибо за возможность. Спасибо тебе, Осман, мой брат. Береги себя, пожалуйста, и обещай, что перестанешь пить. Выпивать по праздникам можно, обещать не могу, что По-абхазски с перестану. такой рюмочкой. Хорошо. Хорошо. Спасибо. Таву. Таву. Спасибо.